Он четко выбивает ПВО и военновоздушные силы. То есть вот пошло комбинирование ударов. Мы получили уже постоянную угрозу нашему тылу. Вы вспомните, что одновременно с событиями в Новороссийске и Туапсе, вот враг, собственно говоря, в Джанкое в Бельбейке атаковал наши аэродромы. Он четко выбивает ПВО. И военно-воздушные силы. Вот если вы посмотрите Бельбек, который был атакован накануне, вот, а там, судя по всему, тоже было комбинированное дроны, плюс вот эти ракеты АТАК-МС с кассетными боевыми частями. Вот уже есть спутниковые снимки. Там видно, что как минимум 4 самолета. Там два МиГ-31 первых, к сожалению, погибло. Они же больше не производятся. МиГ-29 еще один самолет, но он не неустановленного типа а там видны попадания во взлетно-посадочные полосы. То есть они четко, как американцы в Ираке 91 года, выводят из строя именно вот такие взлет, ВПП, взлетно-посадочные полосы. Классическая картина. Ну и по, по установкам ПВО не работают. Понятно, тоже насыщается, истощается ПВО, отвлекается, например, на дроны, а потом прилетают вот эти вот атаки и бьют по цели. Причем при этом у них, как вы понимаете, прекрасная спутниковая разведка от американцев. Вот. То есть вот пошло комбинирование ударов, вот. как мы, как мы в общем рекомендовали делать для нашей страны, но ну, делать они для своей. Дело в том, что, к сожалению, еще раз говорю, что, конечно, они применяют кассетные боеприпасы. Да, мы действительно применяли кассетные боеприпасы, чтобы, на, чтобы накрыть их вертолеты, но системно. Вот сеть аэродромов на Украине таким образом не выведено, а применение кассетных боеприпасов а, в ракетах, оно, оно было еще в 1991 году, когда американцы в Ираке выводили летные, так сказать, поля иракцев из строя. Тогда еще кассеты применялись. Вот. К сожалению, нет этой системности. Более того, сейчас назревает. Вот мы сейчас тоже с ребятами поговорили. Вот. У врага теперь, да, мы на, хорошо наладили борьбу со старыми э, безэкипажными катерами, рыбакатерами. Вот накануне 11 их уничтожили при попытке атаки. Но вот у них на подходе рыбакатера уже с зенитными ракетами, которые смогут отбиваться от воздушных наших стражей. Вот э, ожидается, что у них появ, появятся зенитные ракеты «Вампир». Ну что же, ребята, чем дальше дольше, как говорится, затягивается война, чем, собственно говоря, дольше длится отказ от так сказать, выведения, из строя, выведения нашего врага из этой войны ударами с неба, ну, тем больше появляется, к сожалению, сюрпризы. Что тут необходимо, конечно, сделать? Теперь мы получили уже постоянную угрозу нашему тылу в лице стаи уже беспилотных. А это значит, что действительно нужно создавать новую противовоздушную оборону. Ну, во-первых, нужно поднимать в воздух глаза, потому что одной спутниковой группировкой мы, видимо, с вами не обойдемся. В воздухе должны висеть беспилотники, самолеты и аэростаты с радарами, с той самой, так сказать, фазированной решеткой, которым не нужно врачающихся частей. Поскольку это уже не секрет, что я увольняюсь, то я хотел бы напоследок сделать короткое обращение к нашим военнослужащим в Крыму. Ребята, я, как и вы, конечно же, знаю всю правду, но я просто вынужден читать то, что мне дают. В Крыму наши ПВО разносят к ее матери, а у меня по тексту все цели сбиты, бля. Там на смене 12 парней угрошили, а у меня по тексту, конечно же, потерь нет. И так уже два года. Крым. Парни, текайте вы на оттуда. Ну вы же и сами знаете, что на вас там всем полный. Ну вы же там как на ладони. Если есть большое желание стоять и ждать своей смерти, когда по вам прилетит, то стойте. Но вы лучше меня знаете, что точно прилетит. И точно никто ничего не собьет. Парни, ну вы же там реально смертники. Бойкотируйте, потому что это просто самоубийство. Ладно, мужики. Пане Олесю, якщо можете сказати, де перебуваєте? І які у вас новини з того напрямку? Ну, От ви зараз збирали, збираєте кошти на 23-ї бригаду. 23-я бригада замінила нас під час яром. А ми вже другий тиждень перебуваємо на Ківничій Харківщині. Казачи, Лопань, Вовчанський, все, що з цим пов'язано. Саме пекло. Так, на фронті всюди пекло. Ну, Наше завдання наразі перебуває. це бути на півночі Харківщині і захищати місто Харків. Е, яка зараз ситуація на харківському напрямку? Чи вдалося там стабілізувати фронт, якщо можна так, е, дійсно, так можна сказати, що ситуація стабілізована. Е, тривають бої 24 на 7. Якщо казати, да, це наше відео ми разом з ССО ССО викурювали вщанську окупантів будинку. Для того щоб наші хлопці щоб ми які не загинули, ми це зробили дронами. Ось головна проблема, те, що ми перебуваємо дуже близько до державного кордону і не можемо використовувати американські озброєння по території Російської Федерації. Це є проблема, що вони можуть відходити, перегруповуватися, знову повертатися, можуть накопичувати сили і знову там підсилити свої підрозділи. А ми тими озброєннями американськими, які отримуємо, не можемо їх там вражати дистанційно. Тобто, якщо ти перебуваєш на під часом яром. Ти розумієш, що треба працювати по їхнім, їхнім їхньому, їхньому забезпеченні, Ти це робиш і це все дозволено. То тут 7 кілометрів назад через кордон перетнули все. Тільки можемо дронами FPV або українськими якісь марзробки, або щось там британське використовувати. Це проблема це, от побілгороду -по -по вдарили та да, дронам FPV. Це, це, це відео ми Ді. вже показували. А якщо повернутися до попереднього де. відео, можете детальніше розповісти про цей епізод, якщо це вже можна зараз сказати, от коли ви детальніше там. ворог намагається захопити місто Ощань, закріпитися живою силою в там, де є будинки, тому що там, де є будинки, вони мають більше живої сили, і з ними дуже важко воювати. Тому наше завдання їх вибити з, назад в поля, там, де може їх вже вразити наша артилерія та інші засоби. А для того, щоб використати з будинку, вони там були 5 чи 6, 6 осіб було, вони кругову оборону зайняли. І якщо б їх просто пихот, ну, живою силою, то могли б загинути наші, наші хлопці. Тож, завдяки тому, що в нас є чітка комунікація в режимі онлайн між усіма. Силами Казасовими, які є в цьому напрямку, була така кооперація ми та ССО піхота. Штурвики, ми отримали завдання вибити їх дронами. Ми це зробили. Там їх вбили, і двоє здалися в полон. Зрозуміли, що дронів і на них вистачить. Розмір пакета составляють 61 мільярд доларів. Законопроект предусматриває 8 мільярдів економічної допомоги Україні. В тексте документ прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты Атакмс. Это серьезное оружие. Те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому Джанкоя. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. Палат представителя, министра обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.